Всем привет, дорогие друзья! С вами Гаяне, и вы находитесь на моем канале, где мы вместе с вами изучаем французский язык. И сегодня у нас с вами видеоурок с французскими фразеологизмами, интересными устойчивыми выражениями, которые помогут обогатить ваш словарный запас и вообще обогатить вашу речь. Поскольку как в русском, так и во французском языке есть какие-то устойчивые фразы, которые просто иногда нужно запоминать и не искать в этом логики. Некоторые устойчивые фразы совпадают в двух языках, некоторые нет, но сегодня у нас с вами будет частичное попадание, скажем так. Ну и, как всегда, я попробую задействовать, помимо примеров, которые я вам даю, также отрывки из каких-то передач, фильмов, чтобы вы услышали в воспроизведении от франкофонов те же самые выражения. Итак, наше первое выражение звучит по-французски как «remuer le couteau dans la plaie de quelqu'un», что означает дословно прокручивать нож в ране кого-то. Звучит, конечно, страшно. По смыслу это значит сыпать соль на рану, как мы говорим в русском языке. У французов эта картинка еще более неприятная. «Remuer le couteau dans la plaie». Ну и я думаю, вам понятно, когда употребляется выражение «сыпать соль на рану», да? Когда мы испытываем горечь по поводу чего-то, горесть по поводу чего-то, и кто-то добавляет, так сказать, масло в огонь, мы еще говорим по-русски, да, и мы себя чувствуем еще хуже, и мы говорим «не сыпь мне соль на рану», «arrête de remuer le couteau dans la plaie». Просмотрим пару примеров. Tu sais que chez nous, on peut marcher dehors sans masque? Oh, pour l'amour du ciel, arrête de remuer le couteau dans la plaie. Ты знаешь, что у нас можно ходить на улице без маски? Ради Бога, пожалуйста, перестань сыпать соль на рану. Tu sais que chez nous, on peut marcher dehors sans masque? Pour l'amour du ciel, arrête de remuer le couteau dans la plaie. Кстати, тут вы видите еще одно выражение «pour l'amour du ciel». Оно употребляется в том же контексте, как мы говорим по-русски «ради Бога», «умоляю тебя». Pour l'amour du ciel. Pour l'amour du ciel, arrête de remuer le couteau dans la plaie. Ради Бога, прекрати сыпать соль на рану. À quoi ça sert de remuer le couteau dans la plaie? Зачем сыпать соль на рану? К чему сыпать соль на рану? И опять же, интересное выражение, если вы его не знали, à quoi ça sert означает к чему, зачем, какой толк. À quoi ça sert de remuer le couteau dans la plaie? Et puis on parle très souvent d'affaires mineures, pas seulement celles faisant la une. Arrête, tu remues le couteau dans la plaie. Je n'essaie pas de remuer le couteau dans la plaie, mais il ne faut surtout pas que tu oublies ce qu'il t'avait fait. Я не пытаюсь сыпать соль на рану, но ни в коем случае нельзя, чтобы ты забывал, что он тебе сделал. Je n'essaie pas de remuer le couteau dans la plaie, mais il ne faut surtout pas que tu oublies ce qu'il t'avait fait. Je vais pas lui reparler du CICE et des bouts rouges, je vais pas les remuer de nouveau le couteau dans la plaie ou plutôt dans la bandérie, hein, comme je vous disais la dernière fois. Parce... Ну и последний пример, где мы с вами увидим два интересных выражения, но давайте посмотрим. Nous n'avons pas cherché à remuer le couteau dans la plaie, et nous avons fait la table rase du passé. Мы не пытались ухудшить ситуацию, сыпать соль на рану, и в конечном счете решили начать все с чистого листа, забыть прошлое. Nous n'avons pas cherché à remuer le couteau dans la plaie, et nous avons fait table rase du passé. И вот так вот мы с вами переходим к нашему следующему выражению, которое звучит faire table rase, что означает начать с чистого листа, либо стереть подчистую что-то, да, забыть что-то и начать новый этап, так сказать. Думаю, многим из вас знакомо от латыни выражение tabula rasa, и, соответственно, вот во французском перетекло во французский язык это выражение и звучит как table rase. Faire table rase – это как бы сделать табула расу, и что означает начать все сначала с чистого листа, забыв о том, что до этого происходило. Например, parfois c'est mieux de tout oublier et de faire table rase. Иногда лучше все забыть и начать все с чистого листа.
Parfois, c'est mieux de tout oublier et de faire table rase. Elle a décidé de faire table rase des histoires familiales. Она решила подчистую стереть все семейные истории, все семейные проблемы. Elle a décidé de faire table rase des histoires familiales. Стереть подчистую, полностью забыть. Invite-les chez nous. Je pense que c'est la meilleure façon de faire table rase après votre dispute. Пригласи их к нам. Я думаю, это лучший способ стереть все, начать с чистого листа все после вашей ссоры. Invite-les chez nous. Je pense que c'est la meilleure façon de faire table rase après votre dispute. Je vous propose ici et maintenant une expérience unique en faisant table rase de vos croyances et certitudes sur l'intelligence. Il n'est pas question de faire table rase de ce qui existait avant, mais de l'intégrer à la nouveauté. Также выражение, которое вы видели вот изначально в последнем примере с выражением «remuer le couteau dans la plaie», где мы замиксовали два выражения. Причем, кстати, это отрывок из какого-то литературного произведения, если что. Напоминаю, эта фраза на экране. Так вот, как вы видите, мы можем сказать и faire table rase du passé. Это значит стереть прошлое, забыть прошлое, начать с чистого листа, как будто бы прошлого и не было. C'est un message qui est passé par l'exécutif pour dire, voilà, on fait table rase du passé, on oublie les exactions qui ont pu être commises puisqu'elles étaient dans un contexte qui pouvait s'expliquer. Еще пару примеров напоследок. Je me disais qu'on pourrait faire table rase du passé. Я думала, что мы можем оставить прошлое в прошлом. Мы можем забыть все, что было в прошлом. Je me disais qu'on pourrait faire table rase du passé. Я думала, что мы бы могли все забыть и начать с чистого листа. Оставить прошлое в прошлом. Je suis prête à faire table rase du passé parce que j'ai une bonne nouvelle à vous annoncer. Я готова стереть прошлое, забыть прошлое, потому что у меня есть для вас отличная новость. Je suis prête à faire table rase du passé parce que j'ai une bonne nouvelle à vous annoncer. Вот такое интересное выражение. Переходим к следующему выражению. У нас их осталось еще два, и оба они связаны с ртом. Le bouche à oreille. Le bouche à oreille, если мы берем это просто как единицу, одно слово означает это то, что мы называем в русском сарафанное радио. Le bouche à oreille, то есть то, что из уст переходит в уста. Но тут мы это берем как существительное. Le bouche à oreille. Вот это так звучит во французском языке. Причем пишется, что раздельно, что через дефис. Например, le bouche à oreille est une forme de publicité très économique. Сарафанное радио или передавание из уст в уста – очень экономичная форма рекламы. Le bouche à oreille est une forme de publicité très économique. Et très efficace aussi, et очень эффективно. L'auteur de cet article partage avec nous quelques techniques fondamentales pour développer le bouche à oreille. Автор этой статьи делится с нами основными техниками, чтобы развить передачу из уст в уста, то есть развить сарафанное радио, развить то, чтобы о вас говорили и информация передавалась через людей. Да? L'auteur de cet article partage avec nous quelques techniques fondamentales pour développer le bouche à oreille. Au départ, on a commencé chez nous, et avec le bouche à oreille, on a commencé à voir plus grand. C'est le bouche à oreille qui leur a fait découvrir cet endroit. Это через разговоры, из уст в уста они нашли это место. C'est le bouche à oreille qui leur a fait découvrir cet endroit. Это сарафанное радио сделало так, что они нашли это место, если дословно, да, чтобы грамматически вы поняли, как строится фраза. Et la deuxième industrie qu'il propose de surveiller avec beaucoup d'attention, c'est l'industrie du bouche à oreille rémunéré, donc de l'affiliate marketing, de l'infoprenariat, du marketing de réseau. Je ne crois pas à TripAdvisor. Les adresses des meilleurs restaurants se transmettent de bouche à oreille. Я не верю TripAdvisor. Адресы лучших ресторанов передаются по сарафанному радио, да, через знакомство, через общение. Je ne crois pas à TripAdvisor. Les adresses des meilleurs restaurants se transmettent de bouche à oreille. Comment ce petit restaurant est devenu aussi connu?
C'est le bouche à oreille qui a fait son chemin. Как такой маленький ресторан стал таким знаменитым? Это сарафанное радио протоптало ему тропинку, скажем мы. C'est le bouche à oreille qui a fait son chemin. Tout s'organise avec du bouche à oreille et une bonne dose de réseaux sociaux. Et ça marche. В общем, теперь вам знакомо это слово le bouche à oreille, и с ним вы можете, конечно, употреблять разные глаголы, такие как transmettre l'information de bouche à oreille, utiliser le bouche à oreille, circuler de bouche à oreille. Par exemple, la nouvelle circule de bouche à oreille. Новость передается, циркулирует из уста в уста, да? То есть передается через людей в разговорах. La nouvelle circule de bouche à oreille. В общем, надеюсь, тут вам все ясно. И наше последнее выражение, которое весьма употребимо в разговоре, когда мы очень удивлены чему-то, по-русски мы говорим «у меня челюсть отвисла», или мы говорим «стоять, раздвинув рот», «сидеть, раздвинув рот», «молчать в шоке», или «челюсть упала на пол от удивления», да, тут уже как каждый выбирает, но вы поняли, да, вот саму картину, у меня от шока челюсть отвисла, я стояла, разинув рот. Это выражение по-французски звучит «rester bouche bée», либо «être bouche bée». В основном с этим выражением употребляется глагол «rester» – «оставаться». Но иногда можно употребить слово «être» – «быть», разинув рот. Как вы понимаете, la bouche bée, ну, bouche – это рот, bée, я думаю, что это вот когда мы в шоке, мы говорим «б». Наверное, картина такая. В общем, rester bouche bée – оставаться в шоке, испытывать удивление от увиденного либо услышанного. Например, quand je l'ai vu, je suis restée bouche bée. Je n'ai rien pu dire. Когда я ее увидела, у меня просто челюсть отвисла. Я ничего не могла сказать, в каком я шоке была. Quand je l'ai vu, je suis restée bouche bée. Je n'ai rien pu dire. Quand il m'a annoncé cette nouvelle, je suis restée bouche bée pendant un moment. Когда он мне объявил эту новость, я стояла просто разинув рот на протяжении какого-то времени. Quand il m'a annoncé cette nouvelle, je suis restée bouche bée pendant un moment. Pourquoi tu es bouche bée? Allez, dis quelque chose. Почему ты стоишь, разинув рот? Ну скажи что-то. Почему ты стоишь молча в шоке? Скажи что-то. Pourquoi tu es bouche bée? Mais allez, vas-y, dis quelque chose. Mais je sais que sur le coup, j'étais bouche bée et je me disais, putain, le paradis, ça doit être un truc comme ça. Eh bien, ne reste pas planté là, bouche bée. Entre. Что ты тут стоишь, разинув рот? Давай, заходи. Eh bien, ne reste pas planté là, bouche bée. Entre. Vous avez vu sa tenue? Alors vous ne pouvez pas leur reprocher de rester bouche bée. Вы видели ее наряд? Так что вы не можете упрекать их в том, что они с отвисшей челюстью стояли, да? Что они были в полном шоке, что они стояли молча, разинув рот. Vous avez vu sa tenue? Alors vous ne pouvez pas leur reprocher de rester bouche bée. Un jour comme ça, il m'a emmené à une compétition de body karaté. Et quand j'ai vu ça, j'étais bouche bée. Je suis tombée amoureuse de la discipline. Ну и последний пример. Tu aurais dû le voir. Il a écarquillé les yeux en restant bouche bée. Son apparition l'a laissé sans voix. Ты должен был это видеть. Он вытаращил глаза, разинув рот. Ее появление оставило его в полном шоке. Лишило его дара речи, вернее так. Давайте еще раз посмотрим. Tu aurais dû le voir. Il a écarquillé les yeux en restant bouche bée. Son apparition l'a laissé sans voix. C'est incontestable. Ты должен был его видеть. Кстати, это выражение стоит у нас в кондиционель passé, потому что действие уже произошло и его не вернуть. Я надеюсь, что вы уже знакомы с этим временем, но если что, на него есть отдельный видеоурок. Ссылка будет в описании и на экране. Итак, tu aurais dû le voir. Тебе надо было его все-таки видеть. Il a écarquillé les yeux en restant bouche bée. Он вытаращил глаза. При этом у него была отвисшая челюсть, да, от шока.
Son apparition l'a laissé sans voix. И вот тут вот мы видим с вами напоследок еще одно ходовое выражение французского языка. Laisser quelqu'un sans voix, оставить кого-то без голоса, дословно, это означает лишить дара речи. Son apparition l'a laissé sans voix. Ее появление лишило его дара речи, он остался в полном шоке. Например, quand je vois ce délire qui se passe autour, ça me laisse sans voix. Когда я вижу это сумасшествие, которое происходит вокруг, у меня просто слов нет, да? Я теряю дар речи от всего происходящего. Ça me laisse sans voix. Je reste bouche bée, если хотите. Ce qui laisse cet aviateur sans voix, c'est l'Etna en Sicile. Et ça, c'est que le début d'une grande expédition. Вот таким был наш сегодняшний урок. Наши 4 выражения сейчас на экране. И также будут второстепенные фразочки, которые выплывали у нас в примерах. Если они для вас не знакомы, они тоже весьма употребимы, поэтому обратите на них внимание и постарайтесь употребить их в контекстах, либо найти какие-то... Сейчас, кстати, очень легко пользоваться контекстуальными словарями. Если вы не знаете контекст реверсо, например, по-моему, правильно я его назвала. В общем, там вы можете вбить любое слово, либо словосочетание, увидеть кучу контекстов, где это употребляется. Поэтому обязательно не учите слова, напоминаю вам, как отдельные единицы. Внедряйте новую лексику в контекст и употребляйте в контексте, хотя бы в какой-то короткой фразе, чтобы запомнить и понять, когда возможно употребить то либо иное словосочетание, либо слово. На этом все. Большое всем спасибо за внимание. Спасибо, буду вам благодарна за лайки, как всегда, за репосты, за комментарии. Спасибо отдельно спонсорам канала. Для вас я подготовлю, как всегда, домашнее задание. Вы его найдете в сообществе для спонсоров. Агитирую вас, как всегда, подписаться на свой телеграм-канал, на свой канал в YouTube. Скоро, кстати, в телеграм-канале нас будет уже 3000 абонентов. Да? А на YouTube нас уже скоро будет 60 тысяч, так что поздравляю и вас, и меня. Когда нас будет 60, надо будет отпраздновать и сделать прямую трансляцию. Что вы об этом думаете, напишите в комментариях. Вот, и увидимся в следующем видеоуроке. Надолго с вами не прощаюсь. Merci beaucoup de votre attention. Et à la prochaine sur ma chaîne YouTube. Au revoir.